Живу я в городе Угледари, да, это моногород, у нас здесь шахтное производство в основном, поэтому проблематика экологии, она очень важна. Мы считаем, что экология жизни начинается с экологии души, да? сначала мы вот, тут вот, внутри. И всякое действие, оно начинается из идеи, желания что-то воплотить, а потом уже наши каких-то действий. Так и здесь экология души воплощается в экологию города. Мне кажется, что если каждый человек осознает, вот даже в маленьком городе, да, каждый выброшенный кулечек, это глобально проблема, и что на самом деле одна м -м, вилочка пластиковая, одна трубочка, один стакан на 7,5 миллиардов на земле. Вот представьте себе, если это будет каждый день, мы будем жить все просто в, в толще мусора. Мы запустили экологический челлендж, да? Э, Старьячу в новом выглядим попросили людей для того, чтобы они поучаствовали в фестивале, сфотографировать те вещи, которые у них есть дома, и отправить к нам через хэштег в Фейсбуке. Казалось бы, что люди не откликнутся. вы там дальше увидите, у нас там целая локация. Люди откликнулись, они нам фотографировали свои старые вещи. Самые лучшие вы попросили привезти. И мы приготовили для этих людей подарки. Да? У нас вот есть, есть чашечки с экологическими надписями. Да? Благодар, место начинается с эп, Да? Для меня это месседж. Место начинается из искошной ледяной кайфом в месте. Э, люди пришли и принесли, да, нам эти изделия. Мы подумали, что недостаточно будет просто постоять на этой активности, и запустили еще один момент. Это был экологический блогинг неделю назад. Пять команд очистили весь город. Мы бегали по городу, собирали мусор. Нас собирали 50-120 литровых мешков мусора за час. Все знают, что плоггинг это такой новый экологический вид спорта, когда ты бежишь, наклоняешься, делаешь хорошо себе, подкачиваешь прессик, но и делаешь хорошо природе, ей становится чище и легче дышать. Нам показалось, что этого недостаточно. И мы запустили еще экологический квест, для того, чтобы и молодежь привлекалась в тематику экологии. Да? Молодые ребята из трех наших школ, у нас три школы в городе, они бегали по городу участвовали в квесте, отвечали на экологические вопросы. Даже если ребенок чего-то не знал, он, наверное, от меня и от всех участников этого квеста услышал что-то новое. Я думаю, тот ребенок, который поучаствовал в блогинге, понаклонялся за этими бумажками, вряд ли ему захочется еще куда-нибудь бросить, потому что он понимает, как сложно это все собрать. Это тоже все сделано из палеты, и идея такая, что мы можем где-то сделать у себя на даче или на луджи. вот такую вот красоту, да, свою красоту простую, своими руками, мешковина максимально использования природных материалов. Может быть, где-то мы совсем уж от пластика не смогли отойти, но ну, это такая примета нашего времени. Но, тем не менее, мы постарались показать людям, что вот, такой, вот, вот такие вот здоровские классные вещи можно делать своими руками. Какой родной брат, он участвовал в фестивале в прошлом году, в Украину, в Украину в два раза, и подвязал всю нашу семью. В прошлом году в этом во всем принимали участие самое активное, и мои родители, и мой ребенок, и мой муж. Мы увидели, что на самом деле большой человеческий отклик. Вот идет энергия наполняемая, что люди об этом, обо всем говорят, долго помнят, фотографируются, и начинаются перемены, люди меняются. Здесь на фестивале сегодня очень много людей, которые не занимались ничем, но благодаря фестивалю в прошлом году, да, они решили, что в силах что-то в жизни изменить. Все реализовывается вместе, в тандеме, потому что, Ой, хочется, чтобы было побольше счастья в жизни, да? Экология души в том, чтобы быть э экологичными, быть рядом вместе, да? Выбрасывать плохие эмоции, негативные, уметь и существовать в этом мире, потому что это все экология. Все в общем. Большой, прекрасный мир, да. Маленькое место с великим чистым сердцем. Мы хотим, чтобы... В истории нашего города, в наших сердцах было написано что-то достойное, что-то чистое. Это настоящее что-то, что имеет жизненные человеческие ценности. Фестиваль это такая энергетика. Это импульс. Это большое количество людей, которые проходят, и каждый со своими мыслями, со своими желаниями. На фестивале, как нигде, наверное, можно показать э, э, то, что тебе хочется рассказать людям. да Можно объяснить, и люди тебя, может быть, услышат. Мы придумали вот такую экологическую локацию. Она... Это, да? да. да. казалось бы, отработанный материал. Но если чуть-чуть постараться, немножечко вдохновения и творчества, нет, и превращается нет, это все вот в такой замечательный стенд. Да? А -а -а. Это называется эко-кафе. Я просто показала, идея такая, показать людям, что даже из палет можно сделать такую замечательную красоту. Не просто выбросить дерево это на мусор, на свалку, а дать ему новую жизнь. Пользоваться этим, Тим менше ми вибрасуємо, тим менше ми купуємо і тим менше ми потрібляємо. Ну, а фест це натхнення, це велика енергетика. Хай люди ходять на фести давайте єднатися і любити нашу землю.